Тоже хочу сказать по поводу поездки, буквально, может, два слова. Поездка действительно была хорошая, слава Иисусу. Знаете, я за себя вообще ничего не буду говорить, как бы не, вы меня часто слышите. Но вот я за Олю, Наталью и Оксану. Вот, ну молодцы, знаете, вот серьезно, молодцы. Вот сидел, слушал, готовились, как они волновались, проповедовали. А там, знаете, там такая атмосфера. Кто-нибудь был в хосписах? Ну, там места такие, знаете, где люди вот просто они пришли, и они там потихоньку умирают. Ну, кто-то живет, как бы еще, может, еще и не мало будет жить. Но есть люди, которые просто вот, они раз, и вот скоро уже все. Так вот, знаете, приходя туда, меня как-то сердце, оно наполняется какой-то радостью, не печаль, а именно радость, что именно эти люди, которые вот вроде бы, это что касается приюта, вроде эти люди, которые, казалось бы, уже вот дорога уже четко определена, и, может быть, уже и не сильно много-то и осталось, но у них есть возможность слушать Евангелие. Многие люди вообще даже не понимают вообще, что такое слушать Евангелие. А что такое Евангелие? Это радостная весть. Да, благая весть, радостная весть. То есть, и для многих, конечно, тяжело просто смириться с мыслью, что да что сидеть и слушать это. Но знаете, вот когда я смотрю на них, возможно, кто-то бы сказал бы, я не хочу и ушел бы, но он не может уйти, потому что он там. Да. Но а кто-то сидит и внимает, и вот это слово, оно, я просто с сестрой это разговаривал, она говорит, есть люди, которые реально принимают. По ним непонятно, но они принимают, и у них меняется жизнь, меняется характер. Они были, может быть, злые, становятся добрее, то есть, и они же находятся в обществе, там целое общество, там вот видео, которое было заснято, там человек, наверное, 40 их сидело, это вот как раз-таки это был приют. И мы-то знаем, что такое жить в обществе. Ну, допустим, мы приходим в церковь, и мы понимаем, что мы не всегда, не всю неделю видимся с другом, и нам приятно друг другу улыбнуться, похлопать по плечу, спросить что-нибудь, пойти по домам, и отношения вроде бы хорошие. А вот засунь вас в одну квартиру. Да, с одним туалетом. Ну, может, с двумя, ладно. С кухней одной. Да. Пару зеркал на всю квартиру. А там живет 40. И вы знаете, не всегда получается хранить мир. Не всегда получается. Мы вот с Казаковыми жили в одной квартире в Москве, когда учились. Слава Богу вообще за это время. Бог реально показывает, что такое церковь. Что это не только ты и типа и моя семья, а нас может быть много. И потом еще, к нам еще гости приезжали, там вообще приходилось ютиться. На кухню переезжать, чтобы переночевать. Ну, в общем, такая, на самом деле, ну что говорить о том, что мы жили с Казаковыми, это весело, конечно, было, с одной стороны. Но вот когда я смотрю на этот приют, я думаю, какая все-таки привилегия и какая благодать слушать Евангелие, когда ты, находясь там, ты можешь меняться. Менять свое отношение ко всему. Я смотрел, и я думаю, слава Богу за этих людей, что еще у этих людей есть другие люди, которые тоже, они же все, вот Оля говорила, там семья помогает, там семья, это все бывшие реабилитанты. Ты-то просто на лицо смотришь, ты понимаешь, что этот человек прошел и Крым, и Рим, и медные трубы, и огненную воду, и все, что только можно пройти. И потом эти люди увидели что-то во Христе, что они жизни свои посвятили так, что они... Отпуск для них это вообще какое-то понятие неземное. То есть, что значит в отпуск? Не, давно уже, даже не понимаем. Они посвятили себя. И прям слава Богу. Я верю, что это благословение для тех церквей,
для приютов, когда есть люди. Конечно, там нужда большая в людях. И также я, когда смотрел на Олю, Оксану и Наталью, я тоже смотрю и думаю, какое все-таки благословение для нашей церкви, что наше женское служение, я говорю сейчас о женском служении, то есть они ездили как команда женского служения, что наше женское служение служит дарами. Люди возрастают, люди доверяются Богу, они возрастают и едут куда-то и служат еще. И ты смотришь, не просто там какая-то личность, знаете, в одного возрастает, а все вот как-то вокруг нее. Нет, дары растут. Вот что хорошо, дары растут. И я верю, знаете, как Писание говорит, я уже проповедовал, там, может, пару воскресений назад, что Бог поставил в церкви, да, какие-то дары апостолов, пророков, там, евангелистов. Для чего? Для совершения вот таких святых, которые совершаются, то есть для чего? На укрепление тела. Для укрепления церкви. То есть эти люди, они служат своими дарами для того, чтобы церковь, она становилась крепче, она могла возрастать. И я верю, это и есть благословение для церкви от Бога. Ты можешь сказать, да это просто Оля, это Наташа, а это Оксана. Я про них такие вещи знаю, что не дай Бог, то есть назвать их какими-то там царственными священниками. Мне не важно, что ты про них знаешь. Вообще не важно. Важно, какие они здесь. Как они посвящают свое время, как они посвящают своей жизни, как они служат. То есть, поэтому я верю, это благословение от Бога. И, как Писание говорит, да, блаженны те, кто могут принимать это благословение. Блаженны. Почему? Потому что Бог, Он благословляет через служение, через слово. Вот Наталья, она чуть ли мою проповедь не стала рассказывать здесь. Я думаю, что я там поделился на эту тему, на тему Слова Божьего. А я думаю, надо же и здесь поделиться. Но вот Наталья уже несколько дней живет уже в этом. Слава Богу. Я хочу и этим тоже поделиться с вами. На самом деле я просто верю, что Бог благословляет нас постоянно. Нужно просто это видеть. Нужно это различать. То есть и различить дары, которые служат сегодня, например, сестры, вот я сейчас про вас говорю, различить дары, которые Бог вам дает сегодня для того, чтобы вы могли быть благословенны, этому тоже нужно научиться. Тоже нужно научиться. Бог благословляет постоянно. Утром проснулся, слава Богу. Проснулся. Что, плохо? Хорошо, ты проснулся, значит, еще проживешь как минимум 1 день. Вы когда-нибудь так смотрели? Есть же люди, которые не просыпаются. Поэтому нужно уметь благодарить за это. Ты зарплату получил? Слава Богу. Слава Богу. Ты в отпуск поехал? Приехал, вышел на море? Слава Богу. Ты возвращаешься с отпуска? Приехал домой, зашел в квартиру, все на месте. Слава Богу. Библию открываешь, читаешь. Как я этого не видел? Слушай, какая мудрость. Назидаешься. Слава Богу. Слава Богу. Бог, Он постоянно говорит о том, что я хочу тебя благословить. Тебе просто нужно это увидеть и избрать. Кто хочет быть благословенным? Я верю, что любой хочет быть благословенным. А кто хочет быть проклят? Нет таких. Ну, я думал, хотя бы один. Нет? Да я верю, любой человек хочет, чтобы у него все было хорошо. Любой человек. Так вот, когда мы знаем Бога, отношение наше ко всему меняется. Ко всему. Ты думаешь, когда я благодарил Бога за то, что проснулся? А ты начни. Начни. И жизнь, может быть, с самого утра заладится, поинтереснее будет. Потому что меняется отношение ко всему. Вы помните книгу Иова, многострадального, как Писание нам говорит, и всякие комментарии, и теологические споры там о нем. Но его называют многострадальный Иов, потому что реально то, что свалилось на его жизнь, не дай Бог кому-то даже 10-ю часть просто пережить. У него было 10 детей, да? 10 детей. Вот просто даже возьми 10-ю часть, не дай Бог. Не дай Бог. Так вот, Писание говорит, да, что он много переживал, и жена ему говорит, он там, помните, такой вот в состоянии сидел, что мало того, что дети, там, мало того, что там, ну, там, скажем, русскими словами, с сегодняшним языком, бизнес, в общем,
авторитет, в общем, все рухнуло. Все рухнуло. И вот он сидит, покрытый проказой, то есть на нем гниет тело, то есть это проказа такая болезнь, когда гниет кожа. И вот он сидит, покрытый проказой. Писание говорит, что он брал черепок, то есть осколок от горшка какого-то там, и сошкрябывал с себя вот эти вещи. Тут, знаете, я не знаю даже, какая болезнь у нас кожная есть. Аллергия. Уже страшно. Но ты попил супрастину, как бы и вроде отлегло, да? И вот он сидит и чешет себя вот этой вот штукой, и жена подходит ему и говорит, в общем, давай уже угомонись уже, да, похули Бога и все, и умирай. И вот он, знаете, мне понравилось, что он говорит, неужели мы только доброе можем принимать от Бога, а когда приходит несчастье, мы перестаем ему доверять. Ну, примерно таким языком. Неужели вот такая наша жизнь? То есть мы такие, ты кто? Я верующий, ты молишься 100 раз на дню. Деньги закончились. Где Бог? Да, этот Бог. Замуж хочет сестра. Такая прям вот бегает тысячи раз, год 2, 3. Где Бог? Да, я не нужна этому Богу. Да, если бы он уже давно 100 раз благословил. Открываешь дверь, строй бы стоял, выбирай. Вот понимаете, когда приходит, Иов говорит, когда приходят какие-то страдания, я даже не говорю о его страданиях, мы уже сразу переключаемся на другой лад. И он говорит, неужели мы только доброе можем принимать? И я понимаю, что когда мы смотрим на обстоятельства в жизни, если мы знаем Бога, наше отношение ко всему меняется. Меняется. Мы во всем не видим смерть. Все плохо, все ужасно. Нет будущего. Свет в тоннеле – это не будущее. Это поезд приближающийся, и он нас собьет. Да? То есть мы видим только все плохое. Но знаете, я верю, что мы должны научиться видеть доброе вокруг. Независимо от того, в какие мы обстоятельства пришли. Давид говорит, буду прославлять тебя, да славить тебя во всякое время. Хорошо, плохо, во всякое время буду славить тебя. Так вот, что нам помогает сегодня узнать Бога? Сегодня реально узнать Бога, что нам помогает? Скажите один правильный ответ. Слово. Слово. Мы можем сказать, что Бог говорил нам в молитве, мы можем сказать, что мы слышали Его в песне, мы можем сказать, там еще что-то, переживали Его как-то. Но поверьте мне, если убрать Слово, все, что ты слышал, это просто может быть твой бред личный. Как вчера мультфильм смотрел с ребенком, с детьми, там у нас приезжали племянники, и там такой мультик, называется «Рататуй». И мышонок этот спрашивает, ну там воображаемый вот этот вот повар, который ему все время... Он говорит, ну ты же, почему ты это не сделал? Почему ты не знал, что он твой сын, там этот поваренок? Он говорит, а как я мог знать? Я же плод твоего воображения. Узнал ты, узнал и я. Поэтому, дорогие, вот если убрать слово, все сразу становится плодом нашего воображения. Только слово открывает нам, какой есть Бог, какая его суть. И поэтому... Перехожу к слову, которое Наталья сегодня уже, как сказать, чуть-чуть сказала. 1 Фессалоникийцам 2:13. Чтобы вы не думали, а то я проповедовал, ни одного места Писания не сказал. 1 Фессалоникийцам 2:13. Написано, «Посему и мы непрестанно благодарим Бога, что, приняв от нас слово слышанное, от нас слышанное Слово Божие, вы приняли не как Слово человеческое, но как Слово Божие, какое оно и есть поистине, которое и действует в вас, верующих». Слово можно услышать как человеческое, а можно услышать как Божие. И вот он говорит, когда вы слышите Слово как Божие, оно обязательно будет действовать в вас. Почему? Потому что оно поистине есть и такое. Оно будет действовать. Если примете как Слово человеческое, ничего не произойдет. Я, знаете, иногда
вспоминаю, отматываю свою жизнь, я понимаю, когда им какие-то вещи мне пророчествовали, я их часто принимал за слово человеческое. Ободрение, такая, знаете, ободряшечка. Сказал мне, ободрил, думаю, это же нормально, когда мы друг другу, не льстим, не обманываем, а ободряем. Итак, знаете, когда я воспринимаю слово как человеческое, поверьте, во мне ничего не изменится. Я могу сказать спасибо, брат, спасибо, сестра. Такие отзывчивые, так сказали, там, добрые что-то мне. И пошел. Но когда я принимаю слово как слово Божие, оно начинает действовать в моей жизни. Почему? Потому что я беру его. И поэтому Павел говорит, мы непрестанно благодарим Бога, что вы приняли от нас слово, то есть, которое они проповедовали. Раньше не было Библии, раньше были свитки, писания какие-то, обрывки. И вот он говорит, которые мы вам проповедовали, а вы взяли и приняли не как слово человеческое, потому что ничего не произошло с вами, а вы приняли как слово Божие. А они увидели, что? Что оно действует в них, что они не живут прежней жизнью, что что-то меняется в жизни. То есть Слово Божие, принято как Слово Божие, оно начинает что-то в нас производить. У меня к вам вопрос. Как вы принимаете Слово, которое проповедуется в вашу жизнь? Которое пророчествуется в вашу жизнь? Как вы его принимаете? Принимаете это уже, наверное, даже второе. Вообще, сначала слышите или нет, а принять-то уже тоже надо, да? А то же как бы мозг сразу раз и противиться начинает. Я это не понял, это не мое, я там не буду. Знаете, я верю, что каждый человек, когда я спросил, кто хочет быть благословенным, все подняли руку. Каждый человек хочет быть благословенным. Каждый человек хочет, чтобы Бог сделал что-то в его жизни. Но каждый ли из нас относится серьезно к тому, что говорит Бог? А Бог говорит. Для чего? Для того, чтобы ты мог быть благословенным, для того, чтобы ты мог научиться побеждать разные обстоятельства в своей жизни. И как Давид сказать, да в любое время буду славить тебя, независимо, да, когда у нас плохо, у нас язык даже молиться не поворачивается. Но Давид говорит, я буду славить тебя все равно. Я не буду говорить, какой Бог плохой оставил меня, не понимает, там не слышит, воззови ко мне, а я вызываю, он не отвечает. Это не прославление. Он говорит, Бог, ты не изменился, ты вовеки тот же. Ты также решаешь вопросы, как и тогда, когда из Египта вывел всех израильтян. Ты также раздвигаешь море, когда нужно. Ты также даешь возможность ходить по воде, двигать горы обстоятельств. Ты тот же самый Бог. И поэтому я буду славить тебя, потому что я хочу реально увидеть то, что было в своей жизни. И оно было. И оно было. И Бог хочет говорить в нашу жизнь. Как мы принимаем Слово, так оно и будет действовать в твоей жизни, чтобы ты мог возрастать на новый уровень, на новый уровень, на новый. Ты говоришь, я там не переживал еще этого. Молись, Бог даст тебе перейти на новый уровень, там ты будешь переживать это, там, о чем хочешь. Да? Если ты не был там, молись, Бог даст тебе быть там. То есть это будет еще твой новый уровень. И так каждый раз в Боге, как в гору, на гору преображения однажды, потом там вообще преобразишься. Иисус же вошел, помните, лицо поменялось, одежда изменилась. В смысле, лицо стало светлое, одежда стала вообще белая-белая. И это ученики там сидят и говорят, вау. Она до сих пор называется гора преображения. Если христиане ее так называют. Так-то она гора Фавор, да? Фавор, по-моему. Вот. И повторять не буду, чтобы не ошибиться. Да, в общем, дорогие, как мы примем Слово, так оно и будет действовать в нашей жизни. Помните, апостол Иоанн, он пишет в послании, он говорит такие слова. «Радуюсь, что дети мои ходят в истине». Помните? То есть, это о чем говорит? Это говорит о том, что у апостола Иоанна были люди, которым он служил, которым он проповедовал, которым он писал письма. Возможно, он там какое-то время жил, потом переехал или перешел в другое место. И вот он пишет письмо и говорит, когда узнал, я радуюсь, что дети мои ходят в истине. Я думаю, это нормально для каждого наставника увидеть, когда ты, почему Павел, собственно, и говорит, непрестанно благодарим за вас, что вы приняли Слово Божие. Когда ты видишь, что ты говоришь человеку в его жизнь Слово Божие, и оно работает в его жизни, и он держится за него, и его жизнь меняется. Он не просто с горки в горку, знаете, грех там вообще страшно все, вроде начал выплывать опять в грех. Там, конечно, радости нету.
Какая там радость? Человек не принимает слово. А когда, знаете, когда он выкарабкался, взялся и пошел. Взялся и пошел. Ты такой, как за веревку бросаешь, знаешь, или там палку утопающему человеку. Вот в болоте видали, да, по фильмам, может, там вот, кидаешь ему там. Все, мертвой хваткой. Жить-то хочется. Кто же хочет-то в болоте остаться? Поэтому я верю, что и апостол Иоанн, он действительно был рад. Потому что, когда мы ходим в истине, значит, мы приняли Слово Божие. Если мы ходим в истине, мы приняли Слово Божие. И что тогда становится? Слово становится действенным в нашей жизни. Когда я его принимаю, оно начинает действовать. Оно начинает действовать. То есть ты не можешь, я принял Слово, но ничего не происходит. У меня вопрос. Может, ты его не принял? Может, ты его послушал? Ну, послушал, да, нормально. И все. А принять, когда ты его принимаешь, сестра говорит, я живу им. Оно в мыслях твоих. Оно начинает, это как, знаете, как опара. Когда ты тесто месишь, заливаешь эту опару, тесто, оно не осталось на уровне того, когда ты бросил туда опару. Оно вызывает этот процесс брожения, тесто начинает вырываться из кастрюли. Вырываться и хочется уже в печь. Понимаете? Почему? Потому что печеное там. Любите кто-нибудь печеное? Я люблю. Поэтому вот. Способно действовать. У меня такой пример есть из жизни. Я помню, как принимал Слово Божие в свою жизнь. Я помню, у меня там была соседка, брат приезжал, проповедовали. Я противился как только мог. Как только мог, противился. У меня все время там несколько козырей там своих, как казалось мне, что это козыри. Я там и так там вставал, там броню свою одевал. Но когда я оставался один, я приходил домой, включал кассету этого Бриксы, Сергея Бриксы, «Город света» концерт, и плакал. И плакал. И знаете, я вроде противился Евангелию, но вот в этой обстановке я его, оказывается, принимал. Я не сразу это понял. Я, оказывается, его принимал, потому что я осознавал действительно, что жизнь не та, какой мне кажется. Потому что я вижу один путь, он с горки. У меня один раз брат старший пошел на горку, взял санки, а раньше, знаете, ложиться надо было на санки, и чтобы долго и красиво лететь. Ну, ты же еще управляешь, помните, алюминиевые санки, вот эти вот там, с такими разноцветными палочками. И вот он ложится на эти санки, летит, а там гора такая, знаете, ну, приличная, такой уклон. Летит, значит, вниз. Ну, мы все счастливые были, когда мы летали по этой горке. Значит, у него рот, как у собаки, знаете, когда она вытаскивает собаку в окно, машина едет, и у нее язык вот так вот, слюни от счастья, летит, знаете, вниз. И мороз почти 30, санки вот так вот на уровне губов, вот это вот губ, вот эта штука перекладина. И она так, знаете, раз, и пум, прилипает к губам, резко он отрывается, потому что вот так вот санки бегали. Кровище уже летит, и он в дерево. Бабах! Думали все. Вот такая жизнь бывает без Бога. Ты летишь вниз, радостный, губу разорвало, в дерево влепился, еле откачали, 30 градусов почти мороз. Вот такая может быть жизнь. Хотя летел красиво. Как говорят, умирать так с музыкой, да? Так вот, когда я попал в больницу, и все на грани там уже смерти, врачи там уже крест на мне ставят, говорят, надо родственников искать. Я первый раз в жизни помолился. Почему? Потому что я реально понял, что Евангелие, которое я слышал из кассеты, оно сделало свое дело, и я откликнулся. Почему? Потому что я уверовал, что все-таки сегодня я могу только воззвать только в Богу. Только к Богу. В мире, знаете, какие сердца ожесточенные, почему, собственно, и противятся Евангелию? Ой, вообще сильно. Обиды всякие, непрощение, несправедливость там и все, что мы можем в жизни проходить, это настолько ожесточает наши сердца. И знаете, я понял одну вещь. Только вот это состояние покаяния, то есть вот этот процесс. Не то, чтобы ты говоришь, Господи, прости мне этот грех, грех. А тогда, когда ты начинаешь задумывать, что такое покаяние, да? Как она
по-гречески метаноя, да? То есть это перемена мышления, покаяние с греческого, перемена мышления. То есть это тогда, когда ты начинаешь думать уже по-другому, и у тебя происходит процесс преображения. Ты думаешь, слушай, а что я противился? И что меня останавливало? И то есть вот этот процесс начинает нас подвигать к тому, что наше отношение меняется ко всем обстоятельствам. И я говорю, да, я умру, потому что я в больнице. Нет, я говорю, Господи, все-таки, если тебе угодно, ты можешь это сделать. То есть и Бог, Он начинает что-то делать в тебе. Почему? Потому что ты доверяешься через этот процесс Ему. Ты открываешься. Это процесс перемены мышления. Ты думал о Боге плохо. Да где Бог, когда столько людей умирает? Да где Бог, когда это происходит? Да где Бог, когда люди тонут? Да Бог всегда был рядом. Всегда был рядом. И ты начинаешь это понимать, что Он сейчас, в этот момент, Он находится рядом со мной, и мне нужно просто только попросить. Только попросить. И это доверие Богу. Иакова 1:21 написано: «Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души». Я за тело тогда думал. Я вообще не понимал, что такое спасение души. Я думал, Господи, ты вообще тело мое спаси, чтобы я пожил еще. Мне 28 лет было. В этот момент мне не хотелось никому ничего доказывать, ни с кем спорить, есть Бог, нет Бога. Я просто молился. Почему? Потому что во мне было чувство, что-то, наверное, я так скажу, наверное, может быть, не в кротости прям, но что-то между кротостью и смирением. Когда никому ничего не хочется доказывать, просто принимать и реагировать. Просто принимать и реагировать. И знаете, я просто уверовал, что через эти песни, что у Бога достаточно силы, чтобы спасти меня. И я сегодня говорю, я принял это как Слово Божие. Не как человеческое. Да, поют там песни какие-то там. Понимаете? Как человеческое можно воспринять. Но можно воспринять как Слово Божие, которое принесет что-то в твою жизнь. И я после этого, я стал смотреть на Бога по-другому, я стал доверять Ему. Я переехал в этот город, и у меня здесь что-то там, я в церковь пришел, я с первых дней почти служу, я с первых дней почти крещен Духом Святым. Я доверять стал во всем. Я помню, я только покаялся, на второй день там, по-моему, я там посмотрел кассету, заходит Саша, брат мой, я ему говорю, слушай, а что мне мешает? Ну, ничто. Надо как бы там посмотреть там учения. Я говорю, да я уже все посмотрел, давай молиться. Мы помолились. Понимаете, то есть я все время доверял Богу. Я помню, учился на библейке, там вообще, я думал, как там танком нас раскатают. Но я выдержал. Только худой остался. Да я шучу, я был худой. Так вот, я все время доверял Богу. Почему? Потому что Бог, Он не обманывает. Он не обманывает. Если я буду принимать Слово Божие как человеческое, я во всем буду видеть только так, ободряшки, льстяшки или еще что-нибудь. Я принимал как Слово Божие. Я принимал, поэтому я и служил в церкви всегда. И знаете, в Библии можно увидеть очень много разного примеров, как люди относились к Слову Божию. Были те, которые прислушивались и поступали так. Это был Авраам, да, это был Моисей, это был Гедеон. Они прислушивались, может быть, они не всегда были согласны, ну, давайте вот Гедеона возьмем. Но они пошли, и они натворили столько чудес, что до сих пор восхищаемся. Но были как Иона, которые вроде слушали, да, Господь, и пошли в другую сторону. Совершенно не хотят делать то, что он говорит. И только через большое внушение в чреве кита ему пришлось понять вообще, что надо все-таки это сделать. Надо все-таки. Но были и другой пример был, когда люди вообще отвергали все это. И Писание говорит, что те, которые вышли из Египта, они погибли из-за чего? Из-за неверия. Они вроде вышли, они вроде должны были войти, но они не вошли, потому что они были неверующие. То есть часто Израиль из-за этого неверия был во всяких поражениях. Потому что неверие порождает неверность. Люди перестают быть верными, потому что приходит неверие. Они знали, что говорит Слово? Знали. Но они не принимали его. Они отвергали его. И поэтому очень легко постоянно в грех. Постоянно в грех.
Бог нам постоянно говорит в Слове Своем. И Он дает нам выбор. Помните, Моисей, да, говорит, Бог говорит, избери жизнь, либо смерть. Он расписал все подробно, Он рассказал вообще, что тебя будет ждать тогда, когда ты выберешь смерть, проклятие, да, или благословение. То есть он все это подробно рассказал. Но люди воспринимали это как, наверное, слово человеческое. Ну что тут Моисей стоит, душу рвет. Давайте уже головой кивнем и пойдем. И поэтому Писание говорит, что за неверие свое они не вошли. Ты выбираешь. Ты выбираешь, принимать тебе слово или нет. И что ты выберешь, то и будет происходить в твоей жизни. Это наш выбор. Вы помните женщину с кровотечением, которая описана в Марка, в Евангелиях? Написано, 12 лет страдала, ходила по всяким врачам, что-то там выдумывала, деньги все свои растратила. Все, голодьба. Наверное, дом еще остался, может, квартира там, где она жила. Сидела, и тут написание говорит, что она узнала об Иисусе, услышала. И у меня вопрос, а что она такого услышала об Иисусе, что она себе начала придумывать, что подойду, ухвачусь за край одежды, я исцелюсь. Что она такого услышала? У Иисуса, вы знаете, у Иисуса целительная одежда. Нет. Она услышала что-то, я не уберусь утверждать, что, но этого ей хватило для того, чтобы пойти, придумать себе, что я должна подержаться за край его одежды, и тогда все. И тогда все. То есть, эта женщина, она получила, что хотела. Евреям 4 глава, с 1 стиха. «Посему будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование войти в покой его, не оказался кто из вас опоздавшим, а другие переводы говорят недостойным, ибо и нам оно возвещено, как и тем, но не принесло им пользы». То есть пользы это типа ничего доброго, да, не произошло. Вот это слово слышанное, не растворенное верою слышавших. Другой перевод говорит, мне вот больше всего это нравится, он говорит, что не то, что не растворенное, а не соединенное с верой. Слово должно быть соединенное с верой. Смотрите, недостойные войти, почему? Потому что не приняли Слово Божье. То есть они не повиновались, поэтому они стали недостойными. Итак, дорогие, Слово Божье должно быть принято. И поэтому Павел и говорил фессалоникийцам, я благодарю Бога, что вы его приняли. Постоянно благодарю, потому что вы его приняли. Когда мы принимаем Слово, тогда оно соединяется с нашей верой. И когда Слово в нас соединяется с нашей верой, что происходит? Бог совершает пользу в нашей жизни. Ту пользу, которую ты ожидаешь. От того Бога, которым ты хотишь, чтобы Он для тебя был, как говорила Наталья, да? Иегова. То есть это Бог, которым ты хочешь, чтобы Он для тебя был в этот момент. Хочешь Отца, Он будет Отцом. Целитель, Он будет Целителем. Источником всего, Он будет источником всего. То есть тем, кем ты Его ожидаешь, ты принимаешь Его, и Он начинает совершать свою пользу в твоей жизни. Что услышала эта женщина? Она услышала это и соединила со своей верой. Я не знаю, что услышала. Но она соединила это со своей верой, и это принесло ей пользу. Ей хватило этого зернышка. Я не думаю, что там говорили, знаете, Иисус, это все, все всегда освобождались от всего служения, там, что прям вот так было. Говорили, что, наверное, да, чудеса, знамения, то есть сопровождаются, потому что были-то люди, которые не исцелялись. Вы помните, Он пришел в Назарет. Некоторых исцелил. А из-за неверия большинство не исцелилось. А что это Иисус плотник? Да что это Наталья тут у нас ходит тут в церкви там, с Оксаной? Что тут от них принимать? Бездари. Можно так даже сказать, понимаете? Для кого-то. Что там от них принять? Тубаретки Иисус делает, а тут пришел молиться за нас. Вы что, смеетесь тут над нами, что ли? Пригласили на собрание. Тубареточника заставили тут молиться за нас. Вы понимаете, как может быть? Но она что-то увидела в нем.
И этого ей хватило для того, чтобы это зернышко слова, которое она услышала, оно упало в нее, и она соединилась это со своей верой, и это принесло ей то исцеление, которое она хотела. Вот почему, дорогие, вот почему я верю, что пророчество, проповеди не нужно отвергать, если ты чего-то не понимаешь. Это не мое, это для этих. Знаете, там приехали, там служили в одном репцентре, и там пастор рассказывает, подошел к одному, ну я его спрашиваю, там, как у тебя вот этот брат, там, я приезжал, он тебе ходил в церковь. Он говорит, да, ходит. Я говорю, ну как он? Ну, посидел сегодня, был. Я говорю, ну что, говорит, да это, говорит, для репцентровских, мне для семьи слова надо. И пошел. И я понимаю, что вот этот человек, это не почва для Бога. Его сердце закрыто. Почему? Потому что он там что-то себе навыдумывал. И поэтому я верю, что каждое слово, которое проповедуется или пророчествуется в твою жизнь, не должно быть отвергнуто. Только из-за того, что ты что-то не понял. Ты ждал финансы, а тебе говорили об исцелении. Ты ждал там в это. Да, жди вообще просто от Бога. Просто от Бога, чтобы Он что-то тебе говорил. И я верю, что если ты ничего не понял, тогда молись. Чтобы Бог тебе открылся, и эта Божья воля, она реализовалась для тебя, и ты встал на этот путь. Знаете, я за многих слышал, когда люди приезжают и пророчествуют кому-то. И я слушал, смотрел на этих людей и думаю, если бы только он поверил в то, что ему говорят, этот человек мог превзойти бы всех нас. Если бы только поверил. И пошел по этому пути. Почему? Это будет трудно, но это должно быть так. Писание говорит, Колоссянам 3 глава, 4 стих, «Когда явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе». Христос и все, что Он нам дает, это жизнь наша. Это не просто, знаете, там что-то, да, я ходил там 2 года в церковь, там евангельскую однажды. Нет, это жизнь. И когда явится Христос, если Он был моей жизнью, я с Ним явлюсь, я буду этим достойным. Этим достойным, который принял Слово, и это Слово совершило что-то внутри меня. Аминь. Есть один пример хороший, мне надо уже заканчивать. Есть один пример хороший в Писании, это царь Иосия. Я как-то упоминал недавно о нем, но вот как бы примеру тоже подходит он. Все знают, что... не все, но большинство знает, я скажу, это был царь в Южном царстве, то есть иудейском, и он был из родословия Давида. И вот он, Писание говорит, он жил жизнью угодной Господу. И однажды, то есть он стал царем 8 лет, однажды, 18-й год своего царствования, то есть он жил, он думал, все хорошо, все, аллилуйя, то есть вроде бы все, что Бог говорит, делал, ходил на собрание, улыбался, жал руки, благословлял налево-направо. Вроде делал все как надо. Но на 18-й год поднялось у него желание отремонтировать церковь. Храм. Отремонтировать храм. И вот он говорит, ты бы не мог там, дружище, там, своему помощнику сходить в храм и сказать, в общем, мое повеление. На 18-й год вот у меня такая мудрость снизошла на меня, что вот надо бы поправить храм Господень. И вот он идет, этот помощник туда приходит, говорит ему, там Хелкия священник говорит, аллилуйя, мы сделаем это, жив Господь, примерно так, наверное. И говорит, а ты знаешь, я книгу нашел закона, пока мы там рылись, передай царю, пускай посмотрит. Этот помощник приносит эту книгу, это я вам вкратце рассказываю, чтобы не читать, приносит эту книгу и начинает читать царю. Царь услышал, волосы дыбом. И говорит, я думал, что мы как бы все нормально делаем. А оказывается, нет. А оказывается, такие несчастья нас должны постигнуть, потому что этого нет, это не делается, это не так. Он сразу увидел все несоответствие. И потом он говорит, так, собирайся и иди к пророчице. Вот поэтому я и говорю, если ты что-то не понимаешь, сразу иди молись. Спрашивай совета наставника своего. Если ты что-то не понимаешь, почему? Чтобы это тебе открылось. И он говорит, иди к пророчице, собери еще с собой свидетелей и спросите, что Господь думает по поводу этой мною услышанной книги. Книга-то старая, написана давно, может, уже Господь передумал, да? Иди спроси, говорит. И вот идут делегации, они пошли, приходят туда, и пророчица им говорит. Это 4 царство, индекс удалил, простите.
В общем, 4 царств, не помню глава. Ну, в общем, 16 стих. «И так говорит Господь». Это пророчица ему говорит, им. «Наведу зло на место это и на жителей его». Все слова книги, которую читал царь Иудейский. То есть, так как написано, это то и состоится. «За то, что оставили меня, и кадят другим богам, что стали раздражать меня всеми делами рук своих, воспылал гнев мой на место это и не погаснет». То есть, все, что я говорю, аллилуйя, молодец, Василий, все, что я говорю, это состоится, говорит Бог. Вот как все услышал, так все и будет. Нет пощады. Почему? Да зашкалил уже просто термометр вот этих нечестий всяких. И дальше, смотрите, написано, 19 стих. «Так как смягчилось...» 18. «А царю Иудейскому, пославшему вас, вопросить Господа, скажите, так говорит Господь Бог Израилев о словах, которые ты слышал. Так как смягчилось сердце твое, и ты смирился пред Господом, услышал то, что я изрек, на место сие и на жителей его, и что они будут предметом ужаса и проклятия. И ты разодрал одежды свои». А мы знаем, да, что такое разодрать одежды свои раньше в Израиле. Это просто верх усердия. «И плакал предо мною». Фарисеи тоже много одежду драли, но плакать не плакали. А вот он, видите, и плакал предо мной. «То и я услышал тебя, говорит Господь. За это вот я приложу тебя к отцам твоим». А это очень много значит для человека, что он будет приложен к отцам твоим. То есть, что его не съедят там собаки где-то на улице, потому что раньше такое время было. Знаете, пришли, убили, и псы уже доедают тебе к вечеру. «И ты положен будешь», что я такие страсти, видите, вам специально говорю. «И ты положен будешь в гробницу твою в мире». Это очень много значит для того времени. «И не увидят глаза твои всего того бедствия, которое я наведу на это место». То есть Господь говорит, ты такой молодец, из-за того, что ты так отреагировал на слово, вот эти все несчастья ты не увидишь. Лично ты проживешь свою жизнь. Хорошо. Хорошо. И он прожил, умер там по глупости, конечно. Но опять же, это же глупость его, то есть это же не Бог. Но Бог дал ему возможность быть приложенным. То есть и в его жизнь было все хорошо. Смотрите, Иосия, может быть, даже в жизни и не планировал ничего более радикального, чем просто сделать ремонт в храме. Он просто думал, что буду ходить в церковь и аллилуйя. Или, например, дам на строительство храма и аллилуйя. Он так думал. Но у Бога был другой план. Понимаете, у Бога был другой план. А Иосия, он принял слово. Принял? Принял. И слово начало действовать в нем. Дальше Писание рассказывает, что он стал вычищать не просто свою жизнь от того, что не соответствовало Господу и Слову, а вообще все в Израиле. Даже не просто в Иудее, а весь Израиль, Писание говорит, очищал. Приезжал, разрушал высоты. Там Писание говорит о том, что был царь хороший вот этот. Все было хорошо, но высоты, то есть идолам воскуряли, еще остались. Было этот царь, все было хорошо, но высоты остались. Поэтому он все вычистил, и Писание потом называло его, что ни до него, ни после него лучше царя не было. Лучше царя не было. Ни Соломон, ни Давид, лучше царя не было. Понимаете, насколько Бог коснулся его жизни? Он стал вычищать что? То, за что нес ответственность. За что несешь ответственность сегодня ты? Ты не несешь ответственность за весь Израиль. И за мою семью не несешь. Ты несешь ответственность за себя и максимум за свою семью, если ты муж. И когда мы слышим слово, задумываемся ли мы о том, что нужно вычищать свою жизнь от того, что не соответствует. Почему? Потому что слово, которое соединяется с верой, как в жизни Иосии, оно стало приносить ему пользу. Оно стало приносить ему пользу. И Бог был расположен к нему. Аминь. Соединяем ли мы Слово Божие, которое слышим, со своей верой? Принимаем ли мы его как Слово Божие? И знаете, я понимаю, что когда мы принимаем Слово, оно имеет свойство возрастать
Когда ты принял слово, что Бог любит тебя, тебе не нужно каждый раз это доказывать. Ты с этим начинаешь жить. Когда ты веришь, что Бог исцеляет, ты продолжаешь с этим опять возрастать. Почему? Потому что ты знаешь, Бог любит меня, Бог исцеляет меня. Когда Бог обновляет твои силы, тебе не нужно это постоянно доказывать, ты знаешь это. Бог еще и обновляет мои силы. Когда Он спасает людей, тебе не нужно об этом доказывать постоянно. Ты веришь, что спасся я, спасется весь мой дом. Потому что Бог, Он не меняется. Бог, Он не меняется. Слово, оно должно соединяться с верой и возрастать. Павел говорит Фессалоникийцам, да? Это 1 Фессалоникийцам 2:13. То есть, что вы приняли Слово Божие как Божие, и оно действует в вас. Как он это понял, что оно действует в них? Вот ты сегодня думаешь, да как можно понять вообще, оно действует во мне или нет? Павел дальше, в 14 стих, он говорит: «Ибо вы, братья, сделались подражателями церквям Божьим во Христе Иисусе». Вы просто не остались той церковью, которая думала «Аллилуйя, аллилуйя», и только по воскресеньям мы это могли делать. Он говорит: нет, вы стали подражателями. Почему? Потому что если читать Фессалоникийцам, там говорится о том, что они стали переживать определенное давление от религиозной вот этой элиты того времени, то есть иудейской. И он говорит, в то время, когда вы стали переживать давление, вы стали реагировать как церкви Божьи. Они не пошли воевать против них. Мы недовольны, мы должны показать свое недовольство, мы должны просто там снести все. Партии, лозунги? Нет. Это все для тех, кто постоянно чем-то недоволен. Мы принимаем Бога. Аминь. И Бог заставляет нас, не заставляет, в смысле, дает нам возможность реагировать как людям Божьим. Мы не воюем против них, потому что мы знаем, что не они виноваты, а то зло, которое руководит этими виноватыми, в смысле, этими тем, кто делает эти вещи. Поэтому они доверяли Богу. Слово, которое мы принимаем каждый лично, как член церкви, оно должно быть соединенным с нашей верой. Пророчество или проповедь, мы должны соединять его. О финансах говорят, там, о служении, там, о волонтерстве на площадку. Мы должны соединять это со своей верой. Я могу, Господи, это я человек этот. Могу ли я быть участником этого проекта? И знаете, и тогда это слово не просто отразится в твоей жизни. Когда мы принимаем как церковь Слово Божье в свою жизнь, это отражается в церкви. Это слово отражается и действует как вот для церкви. Понимаете? Тело Христово начинает укрепляться. Почему? Потому что люди принимают как Слово Божие. Кто там туда? Я. Почему? Потому что я доверяю Господу. Я хочу туда идти. Я хочу. Вы знаете, мне было не очень интересно служить в 28 лет на кафе, протирать столы, когда я пришел в церковь. Поверьте, это не пик после того, как я был депутатом в своем поселке. Но я понимал, что от Господа это шанс для меня. Просто держаться за Него. Просто держаться, потому что когда придет шторм, тот, кто ходил так просто по палубе, его смоет. Его просто смоет с этого корабля. Вы понимаете? Поэтому нужно держаться за Господа. И тогда, когда мы держимся, это еще не только мне благо принесет, но и церкви. Я в это верю. И еще и больше верю в то, что Божье Слово, которое принимается как Божье Слово, оно дает возможность Богу послужить нам. Послужить нам, лично тебе. Аминь. А мне надо лишь только избрать, хочу ли я, чтобы Бог мне служил или нет. Иисус говорит, я пришел не для того, чтобы мне служили, а для того, чтобы вам послужить. И поэтому, когда была вечеря, Он сказал, я среди вас, как служащий. Это было вроде бы последнее время Его на земле. Но Он сказал, я в это время выбрал не чтобы вы мне ноги мыли, а чтобы вам послужить. Вам послужить. Я верю, что в Слове Божьем есть сила
спасать наши души. Аминь. Давайте встанем. Встанем и помолимся. У нас сегодня будет причастие. Аллилуйя, Иисус. Боже, я благодарю Тебя, Боже. Благодарю Тебя за то, что, Господи, Ты действительно, Ты не прекращаешь говорить в нашу жизнь. Только Ты знаешь, как мы воспринимаем Слово Твое. Я прошу, прости меня, Господи, Боже, за то, что я не всегда принимал, Господи, Слово Твое как Слово Божие. И поэтому я оставался без плода. Я не видел этой работы чудодейственной, Господи, в своей жизни, когда Ты восстанавливаешь какие-то, Боже, какие-то фрагменты моей жизни, какие-то пазлы, Господи, в моей жизни для того, чтобы жизнь моя могла быть устроена Тобой. Прошу, прости, Господи, тех, Боже, людей, которые сегодня признают это, Боже, что они не всегда доверялись Твоему Слову, Господи. Не всегда доверялись, Господи, тому, что когда люди приезжали, пророчествовали, Боже, и они не искали, Господи, реализации или воли Твоей в этом, Боже. Прости нас, Господь. Я верю, Господи, что Ты посылал, Боже, и посылаешь Свое Слово для того, чтобы мы могли получить, Боже, эту пользу от Тебя и стать этими достойными, которые, Боже, когда Ты придешь, Боже, я мог действительно сказать, что Ты был жизнью моею, Господь. И я приду во славе с Тобой, Господь. Аллилуйя. Почему? Потому что я всегда, Боже, принимал, Господи, Слово от Тебя. Я принимал, я верил, я хотел держаться за Него. И Ты вел, Господи, меня. Не всегда был верен, Господи, но Ты продолжал вести меня, открывать мне, Господи, это. И я, Боже, прошу Тебя, прости меня и благослови, Господь, церковь Твою во имя Иисуса Христа. Благослови церковь Твою на то, Боже, чтобы Слово Твое, Господи, которое, Боже, принимается и соединяется с верой каждого лично, оно помогло, Боже, нам перейти на новый уровень, Господи, хождения с Тобою, Боже. Наших взаимоотношений, как подобно Иову, мы могли действительно познать, Господи, насколько все-таки Ты благ, Боже, к церкви своей, и что независимо от того, какие бы обстоятельства ни пришли в нашу жизнь, Ты продолжаешь быть тем добрым Богом, Отцом, Господом нашим. Аллилуйя. И я молю Тебя, научи нас принимать от Тебя не только доброе, но принимать вообще все. Потому что, Господи, если это пришло в нашу жизнь, я верю, что во мне есть сила превозмочь это. И это сила Ты. Это сила Ты. Я могу быть как тот глиняный горшок, который носит в себе сокровище. И благодаря тому, что это сокровище есть во мне, я могу преодолевать, Господи, то, что мне кажется на первый взгляд страшным. Аллилуйя, Иисус. Благослови Твою церковь, Господи, чтобы мы научились принимать Слово Божие как Слово Божие, а не как человеческое, какое оно и есть поистине, Господи, Слово Твое. И когда мы принимаем Слово Божие, оно начинает действовать в нас. О, Господи, как бы я хотел, чтобы это Слово действовало в каждом из нас. Аллилуйя. Мы бы были другими. И я прошу Тебя, благослови, Господь, церковь Твою, Боже, чтобы Слово, оно могло действовать внутри нас, чтобы мы не отвергали, но дали Ему возможность, Господи, принести пользу благодаря тому, что мы соединяем Слово Твое со Своей верою. Аллилуйя, Иисус. Благодарим Тебя, Господь. Аминь.